Несомненно, тюрьма — это ужасное и страшное место, где с человеком может случиться, ну, все что угодно, очень много плохих вещей. Взять того же Тесака, например, да, не будем сейчас разбираться вообще, как бы, ну, у меня есть ролик по этому поводу, не будем разбираться сейчас в причинах его гибели и что там было там в этой его гибели, там, какие моменты, да, странные, неприятные там и так далее. Знаете, гибнет зэков очень много на самом деле. Просто Тесак — это тот человек, которого знали. Поэтому на него так общественность обратила внимание. Я понимаю, из-за чего он там многим был симпатичен. Разбирать это мы не будем, да, потому как, я думаю, и так всем все понятно. Короче, зэки гибли раньше пачками в зонах. Никто на это внимание особо не обращал. Типа, блядь, вы же там биомусор. Вы там все, как бы, блядь, за дело находитесь, да, сидите. То есть, собственно, как бы похуй, это ваша проблема. Гибли, вот, грубо говоря, где-то в мою бытность я начал сидеть, отбывать и чалиться, кому как больше нравится. Еще в начале нулевых, в 2003 году я впервые попал. Смертность была гораздо больше, чем сейчас. Сейчас зоны краснеют. Но знаете, в чем плюс? Да, вот есть, ну, есть плюсы, есть минусы. Я вам сейчас расскажу, от чего вообще погибают люди в зонах. Если сотрудники администрации навязывают режим, да, забирают, скажем так, перекрашивают из черной зоны в красную, то вместе с тем, что они забирают, они должны давать вам то, что положено вам по закону. Ну, медицина в том числе входит как бы в обязанности обслуживания, скажем так, арестантов. И в связи с тем, что как бы зоны начали перекрашиваться, медицинское обслуживание стало лучше. Стали следить лучше за зэками. Раньше как бы в черной зоне, чтобы вы понимали, люди предоставлены сами себе. Вот. Вообще, хочу сказать, что, блядь, тюрьма ужасное место, и никому не советую я. И не рекомендую туда попадать. Но, так сказать, поделюсь с вами своим опытом, чтобы вы понимали вообще, как бы, что и как и происходит. Итак, в черных зонах, когда я первый раз отбывал, я попал в черную зону, в Брянск, ее потом перекрасили, потом я сидел в Рязани. Второй срок она была более-менее черная, потом сидел, ну, короче, я всю дорогу был, вот единственное, только я попал под пиздарез, это в Рязани, когда зону перекрашивали в красную. Так вот, почему в черных или режимных зонах, да, режимная — это не красная, для тех, кто не понимает. Красная — это когда вообще полностью там все захвачено администрацией и активистами. А когда 50 на 50, когда есть и, скажем так, братва лагеря, и есть, скажем так, актив, и активист, и администрация имеет власть, это режимная зона. Черная, когда власть только вот той самой братвы. И вот в таких лагерях, где худо-бедно есть какой-то вот этот вот так называемый черный ход, основная проблема, от чего люди там умирали раньше чаще всего, это банальный передоз. Ну, блядь, тянули наркотики, кайфовали, очень много. При мне вот прям я видел, что прям на проверке, ну, когда построение, люди раз и отъезжали прям, то есть, ну, перед проверкой он укололся, пошел на проверку и там прям стоя, отъехал, ну, откачивали. Но очень многие умирали, очень многие умирали. Плюс еще что может быть, если это черная зона, там бухло, соответственно, поножовщина, что еще, какие-то драки, суициды, опять же, тоже это все происходит. Раньше это как-то, раньше, когда вот черные зоны были, больше их было, да, зэки были более предоставлены себе, еще раз повторюсь, в связи с этим, как бы, смертность была больше. Сейчас на администрации висит, скажем так, больше ответственности, за ними больше следят, и, соответственно, они следят больше за зэками. Это такое лирическое вступление. Теперь давайте поговорим о том, как же тюрьма может спасти тебе жизнь. Вот в моем конкретном случае я это понял уже давно, но задумываюсь об этом все чаще и чаще, когда смотрю на своих сверстников. Дело в том, что, блядь, пока здесь происходило то, что происходило, я отсиживался, скажем так, в тюрьме. А происходило здесь следующее. Все жрали наркоту. Мое поколение, молодость, чья пришла на самый-самый конец 90-х, начало нулевых,
Мы, слава богу, не попали под волну Хмурого, и никто не начал колоться. Вот. Но мы, так сказать, попали под волну, огромную волну молодежных, так называемых, новых наркотиков. Это вот скоростя всякие, кислота, дудка и так далее. И, ну, блядь, как не попали-то? Вот, допустим, в Рязани у меня на родине, да, кстати, всем привет, кто смотрит, земляки, косопузы. В общем, там, вот когда я только прям начал сидеть первым сроком, появился этот крокодил ебаный, дизморфин. Вот. И, блядь, очень много людей умерло от него. И вот когда я говорю, что меня тюрьма спасла от этого, да, от какой-то хуйни, я имею в виду и наркоту в том числе. Потому как, блядь, я никогда в своей жизни не кололся. Я пробовал много чего, вот, но я не кололся, потому что я знал, что это пиздец. И знаете как? Очень много людей умерло, которые, вот пока я сидел, от которых я вообще не ожидал, что они будут употреблять, тем более такую хуйню. У нас как бы всегда были люди против в городе, бля. У нас был синий город, наверное, как и везде раньше. А это сейчас там, скажем, в городе соли, спайсы, не знаю, бутерат, что-то только нету, блядь. Кладки, хуятки. Раньше же в Рязани, бля, я вот помню, мне всегда старшаки говорили, бля, не бери эту хуйню никогда, даже против травы были, блядь. Да, ну, у нас даже план не курили, блядь, как бы, ну, считали, что это тоже, блядь, как бы наркотик. Лучше, типа, въеби стакан. Всегда вот так говорили. Я всегда этого придерживался. Я попробовал дурь. Первый раз вот как раз в тюрьме где-то я просидел 1,5 года под следствием, когда я приехал в Москву. А в Москве, блядь, полная тюрьма была торчков почти, вот, ну, 90% там сидело. И этой отравы было очень много, и меня, так сказать, блядь, склонили к этому. Вот, я, короче, первый раз дунул, блядь, чуть не сдох, охуел, но мне понравилось, блядь, в то время. А вот потом после освобождения я вышел, пиздец. После освобождения вернулся домой и увидел, что здесь просто барыжит на каждом шагу. Все, кого я как бы знаю, блядь, все это в открытую делалось, все это, короче, курили прямо вот на детских площадках, план сидели. Я охуевал, я убегал, блядь, домой, потому что, блядь, я говорил, все, я пошел, у меня дела. Они говорят, да ладно, что ты слышишь, как все нормально. Я говорю, не, ёпта, я только освободился, какой нормально, блядь, вы о чем? Дальше больше. Сейчас это понимаешь, знаете, в каком, блядь, моменте. И были люди, которые очень сильно, прям жестко торчали. Вот были такие, которые иногда подкуривались, баловались там какой-нибудь хуйней, там, скоростями, какой-нибудь марочкой, блядь, на дискотеке. Вот. А были те, которые прям жестко долбили, блядь, и они до сих пор там, не знаю, как-то соскочили на синьку, или там, если что-то им подвернется, они опять ебашат. Блядь, эти люди, вот знаете, я их встречаю иногда на районе. Блядь, их уже все, их не отпустят никогда, короче. Получается, что, ну все, пиздец, их настолько поменяло, вот в то время, что они там жрали, курили, там, не знаю, что они там еще делали, в жопу там, не знаю, блядь, все клизмы ставили с какой-нибудь хуйней. Вот. Блядь, вот их все, они даже уже перестали употреблять, и их не отпускает. Вот. И меня вот тем самым спасло, меня уберегло, хотя, несмотря на то, что в тюрьме очень много наркоманов, но, блядь, знаете, у меня была хуйня один раз, меня там склоняли, блядь, уколоться. Вот, я попал в хату, где этого дерьма очень много, вторым сроком, я как-то уже рассказывал об этом. Вот, и я уже почти там был готов. Обо всем этом, кстати, смотрите в биографии. Я не буду сейчас забегать вперед. Короче, меня уже почти склонили, но я в последний момент отказался, слава богу. Меня вот Господь уберег от этого всего. Иначе бы, скорее всего, я уже был бы в земле, я бы уже сдох. Блядь, 99%. Вот. И к чему я эту, блядь, всю хуйню затеял? Короче, здесь долбили, блядь, всю эту хуйню. Я там отсиживался, да. Там как бы, знаете, вот какой плюс. Как она спасает, тюрьма? У тебя там очищается разум. У тебя есть время подумать, короче. Взвесить все это. Да, не факт, что ты, когда выйдешь, как бы не сорвешься. Но время подумать, как бы, и, как бы, блядь, так сказать,
блядь, попытаться изменить свою жизнь, у тебя там есть шанс, тебе там дается. Как ни странно, да, он тебе дается в тюрьме, блядь. И не то, что ты попал там, блядь, и все, с этой дорожки ты там не свернешь. Нет, это все хуйня, на самом деле, блядь. На самом деле, вот тебе дают срок, чтобы ты посидел и подумал. Вот знаете, как посиди, подумай над своим поведением, блядь, в детстве, как говорили. Блядь, вот там реально дается вот эта хуйня. Посиди, подумай. И если у тебя как бы что-то в башке есть, бля, в этой коробке, вот, то, в принципе, здравомыслящий человек, он начинает там думать свои ошибки. Если у человека мозгов нет, он начинает придумывать новые преступления, там еще что-то. Даже преступник, блядь, который живет преступным образом жизни, он там сидит и взвешивает все плюсы и минусы того, как он неправильно в чем-то там поступил, как ему больше не попасться, даже если он будет что-то творить. Вот, короче, я вот так же тоже оказался там, раз, два, там, три в тюрьме. И, короче, все это время как бы я обмозговывал, выходил, делал какие-то попытки, предпринимал, чтобы не вернуться опять и не было хуже, когда я выхожу. Не всегда это получалось. Как-нибудь я вам расскажу, почему все-таки по итогу получилось. Как секрет, так сказать, удачи, успеха от бывшего арестанта, блядь, Тоси-Боси, блядь, отписочка внизу. Итак, думаю, вы поняли, да, что я хотел сказать. То есть тюрьма меня уберегла тем, что там как бы, вот я в некоторых зонах был, да, я иногда там прибухивал, но не сильно, 2-3 раза в год. На Новый год, на днюху там, и либо там кто-то позовет на днюху, блядь, ну и там что-нибудь там, стакан-два въебешь. Я всегда понимал, что, блядь, мне вообще нежелательно как бы бухать, но уж ничего я не могу с собой поделать, как бы, блядь, хочется, сука, хочется, и не могу никак себя побороть. Но в тюрьме, бля, я понимал, что мне в тюрьме бухать нельзя, потому что, блядь, я видел всегда, чем это кончается. Если уж на свободе я пил и происходили хуевые вещи, что в тюрьме, бля, я мог просто сдохнуть, а я подыхать, знаете, как бы не хочу. Вот этим меня как бы уберегало все, там, трезвостью, там я не мутил, хотя там мутили, там были торчки, там мутили, но это их дела, мне похуй. Я как бы каждый раз, когда закрывали, некоторое время был в шоке, пару недель, а потом я собирался с мыслями и как бы коря себя, ковырялся внутри, делал какие-то выводы, блядь, ну и так старался, знаете, как бы с пользой провести срок, раз уж никуда не деться от него. Спорт, книги, не знаю, там, еще что-то такое. Вот. И вот за счет этого тюрьма меня спасла. Интересный момент. Это работает также и в обратную сторону. Тюрьма, портит жизнь людям, у которых на свободе все было хорошо, но он попал в тюрьму, да? Если в моем случае я освобождался, и у меня как бы была такая жизнь, блядь, украл, выпил в тюрьму, блядь, дай сюда, поди сюда, иди отсюда. И когда я садился в тюрьму, мне становилось лучше, да? В плане того, что я очищался, я не совершал преступлений, я был как бы изолирован там от общества, да, как бы, ну, понимаете, наверное, да, посыл мой, то есть мне там было как бы, я себя там лучше чувствовал физически, психически, блядь, не скажу, что лучше, я себя чувствовал, сука, хотелось на свободу, хотелось бы кого-нибудь отъебать, ну, я имею в виду женщину, блядь, девушку, вот, блядь, вот именно по состоянию, блять, ну внешнему, да, то есть там я как бы, блять, даже не знаю, как объяснить это, по внутреннему и внешнему там состоянию, короче, там приводишь бошку в порядок, да, потому что на свободе тебе было не до этого, ты хуйней занимался, а вот те, кто на свободе не занимался хуйней, да, и попал, допустим, в тюрьму случайно, на свободе себя чувствовал хорошо, жил нормальной обычной жизнью, у них это работает от обратного. Им пиздец как хуёво в тюрьме. Блять, вот у меня даже иногда такое было, что, блять, хорошо, слава богу, хоть меня не убили, меня закрыли. Блять, вот вторым сроком у меня была такая хуйня, я думаю, хорошо, что меня закрыли уже. Я уже, блять, заебался заниматься какой-то хуйней, вот это вот жить, как, бля, хуй пойми. Там урвал, там что-то спиздил, ничего нет у тебя, блять, ждешь, что за тобой постоянно кто-то придет, там спасаешь только тем, что себя чем-то убьешь, блять, там, ну, имею в виду, башку там чем-то отключишь, алкоголем или какой-то поебенью. Вот, и когда второй раз меня закрыли, я реально даже по
порадовал, думаю, блядь, хорошо, хоть, блядь, все это закончилось, все нормально, блядь. Сейчас я посижу, приду в себя. Я знал, что у меня никаких проблем там ни с кем ничего не будет, блядь. Вот, и, ну, реально даже с облегчением как-то вздохнул. А вот люди, у которых, как бы, не имеющие отношения к криминалу, случайно попали, допустим, ну, не знаю, с какую-то хуйню, там, случайно, там, убийство, не знаю, там, ну, короче, по стечению плохих каких-то обстоятельств, блядь, вот у них это работает серьезно от обратного, им хуево там. То есть им плохо, блядь, и им она не помогает, она их, наоборот, угнетает, блядь, она их там может с ума свести, там как-то. Если у меня башка, наоборот, очищается, да, то у них, наоборот, у них загоны, и они могут сойти с ума и довести себя реально до такого состояния, что там чуть ли, ну, пиздец, там, ну, не до суицида или до чего, и освобождаются, когда у них, я не знаю, есть у них проблемы после этого или нет, я там не славливался, но первое время я уверен, что у них пиздец, короче, что творится в голове, короче, весь срок они мучаются. Вот так вот получается. У них весь... Я как бы нет. Вот у меня не было такой херни. Ну, уже последним сроком, да, я как бы мучился, потому что я уже заебался сидеть. И я твердо решил, что все, я сделаю все для того, чтобы туда не вернуться, я буду работать и так далее и тому подобное. Все, там, оборву все связи. Об этом я тоже расскажу, как я все это сделал. Вот. И все, даже, блядь, не буду на красный свет переходить дорогу. Вот такие дела. То есть... Я как бы себя там чувствовал нормально. Вот. Никакого дискомфорта я не испытывал. Ну, хули я там вырос, ёпта. Я там начал сидеть с 16 лет, с 16 до 19, потом с 21 до 24 и так далее и тому подобное. То есть, как бы, ну, блядь, никакого дискомфорта я не чувствовал. Я там, грубо говоря, как рыба в воде. Но вот люди, которые попадали туда, блядь, вот им 30-35 лет, там, да, он всю жизнь прожил на свободе, потом каким-то образом попал, не знаю, там, закладку какую-нибудь или за что-то еще... Вот им пиздец там тяжело. Блять, вот им пиздец, и им там, и их тюрьма, короче, делает хуже. И может испортить, знаете, в ту степь их поведет, что он выйдет там, начнет что-то блатовать, блять, вот, где-то наберется какой-то хуйни блатной. То есть, если у меня это работает наоборот, я раньше начал, да, там, вот начал в раннем возрасте, блядь, что я так ору, кстати, хуй знает. Эмоции, извините, ребят. Лайки, кстати, подписка, вся хуйня, это все бесплатно до сих пор. Вот. Я начал хуевертить, а потом уже к концу, какому концу-то? Короче, потом уже начал исправляться, то у некоторых это работает, знаете как? Он никогда не сидел, он в 30 лет попал туда, и ему там научили плохому, ну, грубо говоря, там простым языком вам объясняю, и он освобождается, он гнет пальцы, как бы, блядь, он начинает портиться. Я уже там заебал сидеть, и я пришел к тому, что, блядь, как бы мне надо исправляться, а человек, который сел туда, грубо говоря, поздно, да, он сидит, думает, блядь, нет, мне надо испортиться слишком хорошо, я жил как-то до этого, блядь. Вот это обратная связь, блядь, так сказать, с теми, кто на свободе жил более-менее нормально, вот так вот, она не спасает, она как-то, блядь, и делает их хуже. В общем, вот такая хуйня, вот такой посыл этого всего. Какой посыл-то, нахуй, на самом-то деле? На самом деле такой, что беритесь за голову, пока не поздно, ребят, так сказать. Послушайте эти мысли вслух человека, который, ну, бля, худо-бедно что-то повидал. Я езжу вон в Рязань, там, к своим родным на могилу, и пока до могилы иду, половина из тех встречаю, как бы, памятники с тем, с кем я рос. Вот, их сожрала просто, блядь, наркота. Кто-то там что-то по пьяни, где-то некоторые от циррозов подохли, блядь, мои ровесники, блядь. А вот в этом плане надо следить за собой, быть осторожным, как всегда я говорю, то есть за здоровьем, за своим, в общем, и так далее, и тому подобное. И что еще-то вам сказать? Честно говоря, не знаю, ребят. Все, что хотел, рассказал, посыл вам дал. Дальше уж на ваше усмотрение, может быть, есть что добавить. Напишите, я почитаю. А так что, всем добра, давайте, до новых встреч, и все будет.